Вітаю. Сьогодні у нас з вами вечерня. Ну, не кава у мене, ну, кава, скажімо так, макофі, так. Да? Поговорим. У мене був важкий тиждень, важкий тиждень, я вам розповім чого. В моєму рідному місці произошла трагедія. Загиб. загиб скажем так, друг семьи. Мы дуже гарно дружили. Він цивильный. Ну, не Сейчас скажу, не на лет... Более 20 лет. Мы как-то... Мой ну, человек разом с ним працював. Ну, как бы жили Ми йому допомагали, він нам допомагав, в общем, добре жили. І він загинув. Як він загинув? Я повторюсь, він цивільний, їхав з роботи на авто, це було ввечері. І, скажімо так, в машині він був не один. Був його ще тест там. Може, ще хто-то, вроді говорять, ще хто-то був. Побачили дрон. Выскочили с машины. Надо было, чи в рассыпную, чи шо. они чего-то решили вернуться. Ну и, когда они вернулись в машину, начали почали движение, наверное, чешу они там себе думали. И в эту мыть дрон как раз попал в машину. Все. Наш друг загинул на месте, вроде как. Тесть его, ну, по одним данным, вроде він тоже загинув, а по другим, вроді як в лікарні. Ну, я утверждать не буду, я и не знала того человека. Я їм не расскажу за цього. И все це на глазах его дитини. Не до додому, буквально, ну, скажем так, декілька метрів. Вы можете мне сказать, ну что ж, это же такое дело. Ваша Украина уже на оккупированной достает дронами и цивильных. А я вам скажу опровержение. Я не згодна. Я сейчас вам докажу, чего я не, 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 не зидна. Во-первых, цивильный. Во-вторых, делать нечего воинам Украины, чтобы гоняться за цивильными. Я считаю, что дрон можно и применить в другом направлении, более, скажем так, в другом, а не по цивильным. И так, как я общалась с, ну, с местными, там, ну, понятно. Залышались мои и родные, и знакомые. И они мне все время говорят одно и то же, что э, летают дроны и те, и те. Но украинские дроны, они пытаются как бы точечно. И точно знают, куда надо ударить. А эти репетируют на местных. Как репетируют. То в елках запутается той дрон, то говорят, что по машинам сейчас на данный момент стараются попасть по машинам, по цивильным. Ну, как бы смотрят, с какой стороны лучше, наверное. Ну, в общем, с какой стороны лучше ударить, чтоб больше повреждений было или смертей, или что там они себе думают, я не знаю. А скажем так, велосипедистов и пешеходов, ну, как-то не, не, ну, что его одного терроризировать. Ну, в общем, вот так. звистка конечно, печальная. Тоже меня огорчила. Ну, в общем, такие дела. Вот уже сразу хочу ответить на вопросы, которые мне ставили. Я не знаю, люди різні, да, скажем так, чого вы не їдете, там нормально. От того я і не їду. Да, я буду їздити і на машині, і на велосипеді, і на квадрики ми будемо їздити, і дитина моя буде їздити. І ви розумієте, можна можно уходить пешком, ну, знаєте, по такій жаре, по. Ну, Все мы нам быстрейше надо, и то и пешком никто не ходит, практически. Но это вот так тоже. Вот скажите, пожалуйста, как, да? Просто идет террор местного населения. Мало того, на следующий день после той трагедии, что произошла, точно такая трагедия произошла, только в другом в другой точке места, да? Там тоже цивильные авто Під, скажімо так, підбили. Там загинуло три чоловіка разом. І ви мені будете говорити, що щось робити делать нечого нашим військовим, да, Українським. Оце переводити от ці дрони эти дроны на, Оперше, це ж не то, що там, да, за углом живуть вони. Так що от така Вот такая історія. Все печально. До зустрічі.